Це громадська ТБ Дніпро, і ми не могли пройти проміжні вибори до Верховної Ради на 27-му окрузі. 61 кандидат серед них дев'ять двійників. Ми поспілкувалися з основними на нашу думку, претендентами на посаду депутата Верховної Ради. Загід Краснов і Тетяна Речкова здійснили наймасштабнішу рекламну кампанію. А Староскольцева і Сергій Жуков є широко відомими у вузьких колах міської політики. Ми поставили кандидатам декілька простих питань. Почему вы ви решили стать народным депутатом Украины? Да потому что то, что я могу на уровне города как меценат делать, я это делаю. Решаю проблемы те, которые не смогли решить на законодательном уровне или же на исполнительном в Киеве или же та городская власть, которую избрали. его. Поэтому я сегодня считаю те работы, которые делают, и помощь, которую я оказываю как меценат, это чисто латание это помощь. А кардинально, чтобы поменять, нужно пойти в Верховную Раду и именно заниматься законотворчеством. Будучи в Верховной Раде, я сделаю все то, что я делаю сегодня, 10 раз как минимум больше для наших днепропетровцев. У меня работают две инициативные группы, волонтерские десанты. Это врачи и учителя. Они вносят изменения в законопроекты, касаемые образования, касаемые медицины. И я иду с этим пакетом законопроектов которые необходимы людям, не олигархам, которые сидят в Верховной Раде которые нужны людям. Необходимо, чтобы молодые шли в парламент. Я считаю, что у меня достаточно знаний именно в законотворчестве. Я понимаю, что должен делать народный депутат. Именно поэтому я пошел как самовыдвиженец на выборы в Верховную Раду. Я буду разрабатывать в парламенте медицинский кодекс, потому что сфера медицины она наиболее заброшенная. В 2012 году я также баллотировалась по 27 округу от объединенной оппозиции и заняла почестное на Друге місце, бо своїми ніжками обходила абсолютно весь округ, зустрілася з кожною бабцею і довела, що не треба голосувати за того кандидата, який приносить там гречку в пакеті чи підкуповує. Скуповую просто голоси, і тоді це дало мені віру і сили в те, що треба йти по цьому шляху. Загіда Краснова і Тетяну Ручковому попросили прокоментувати кількість кандидатів на окрузі і кількість двійників. Це ненормально. Не нормально, особливо в європейській країні. Особливо накануні е, дня конституції, коли відбігають. да потрібно, навірно, задавати власті власті, які сьогодні в істерії і за того, що їх кандидати. Е, уступают серьезно в доверии. У нас по количеству двойников самые, наверное, впереди планеты всей, передовые мы, да. Это вообще ненормально. Это априори такого быть нормальной цивилизованной европейской стране не должно. Поэтому я вышла, инициировала подписание меморандума за честные выборы, за чистую победу. Но, к сожалению, Кроме меня самой его никто не подписал. У Сергея Жукова и Анастасии Староскольцевой мы запытали, почему у них нет двойников. У меня нет двойников, потому что никто из других кандидатов не подсуетился по этому вопросу. У меня такая фамилия, что двойников можно было Сергею Викторовичу сделать 10 штук. Ну, во-первых, э, спасибо, что у меня такая редкая фамилия. Я думаю, что было сложно бы найти. Ну, и, э, э, ну да, и, ну, наверное, я не представляю для них особого, э, особой опасности. Ну, посмотрим. Когда я увидела три Рычковых, три Краснова и три Тамчук, э, ну, я поняла, что просто придется поучаствовать в цирке. Каждого из кандидатов мы попросили рассказать коротко про свою предвыборчую программу. В моей предвыборной программе есть многое, но я хотел бы допустим сказать именно приоритетные направления. Это первое создание рабочих мест, второе снижение тарифов, третье это повышение пенсии или заработной платы и четвертое это доступное качественное здравоохранение и образование. Она рассчитана на людей. Я хочу, чтобы наши люди жили достойно. И я хочу, чтобы в нашей стране наконец-то пришел мир. Я все для этого сделала, придя в Министерство обороны и продолжаю это делать. Я э, никого не покупаю, никаких протпайков не разношу. Э, я считаю, что в парламенте должны быть профессионалы ну, не обязательно юристы но это должны быть люди которые создают законы я считаю что законы состоящие из трех абзацев это профанация то есть я не обещаю золотых гор я в газете которую я вот сейчас раздаю описывал кто я такой почему я иду на выборы почему э, вот именно люди меня поддержали поэтому я и хожу пацанов каждое утро Потому в 7 утра встаю и пошел общаться с людьми. Три часа утром, три часа вечером. В обед стараюсь тоже общаться с людьми. Я э, предлагаю избирателю э, себя по большому счету. Поверить в меня, доверить мне свой голос для того, чтобы я действительно честно представляла их интересы в парламенте. После этого мы запитали в них, что такое популизм. Популизм, когда человек не может начать свою речь с того, что он сделал, когда он, человек для людей в своей жизни, ничего не сделал, но приходит и обещает золотые горы. Популизм это когда люди приходят на встречи с избирателями и вспоминают о своих избирателях только перед предвыборной кампанией. А потом забывают. Люди, которые много лет перед каждыми выборами ходят к избирателям, ремонтируют им подъезды, а потом на года о них забывают. Популизм это когда обещают скидки по тарифам, когда раздают буклеты, в которых просто пишут, что тарифы будут меньше и все остальное. То есть, ну, обещают нереальные вещи, которые люди прекрасно понимают, что никто не выполнит. Популизм это когда обещают и не выполняют. Вот и все. То есть, по большому счету... Когда кандидаты идут на выборы, они все популисты, и я в том числе, да? Загида Краснову и Татьяну Рычкову мы запытали, кто вас поддерживает и кто ваши политические союзники? Я хотел бы, поддержать, чтобы меня поддержали абсолютно все наши горожане, которым я помогал в течение многих лет каждый день. У меня нет политических союзников. Все, кто меня сегодня поддерживает, это есть наши Днепропетровцы, которым я хочу сегодня сказать спасибо. Я оправдаю их доверие. Мне помогают люди. Мне реально помогают люди. Люди, которые помогали мне, когда я была волонтером на фронте. Люди, волонтеры, гражданские организации города Днепропетровска. Союзники. Конструктивные люди, с которыми я работала в Верховной Раде при принятии законопроектов, они из разных политических партий. Мне главное, чтобы они мыслили одинаково со мной и понимали, зачем они туда пришли. У Сергея Жукова и Анастасии Староскольцевой мы поцикавились, на какой результат они разыраховывают. Я уверен, что у меня будет отличный результат. Каждое утро я хожу на остановку и общаюсь с людьми лично. Каждый вечер я тоже на остановках. І в обід, поэтому я їх лично вижу, Я роздаю свої газети лично, стою возле своїх кубов, которые, и общаюсь с избирателями. Очень много знайомих дзвонять, предлагают помощь. Поэтому я уверен, що у мене буде нормальний отличный результат. Я думаю, що шанси в мене непогані, бо знов таки компанія побудована не на тому, щоб розвісити свої борди і закидати всіх красивими листівками, а в тому, щоб знов ніжками пройтися по всьому округу. Да, я прекрасно понимаю, что победы не будет, но это будет мой результат личный. Ну а кто станет народным депутатом, и вам 17 липня.